لكل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغرى بطيب العيش إنسان هي الأمور كما شهدتها دول من سره زمن سأته أزمان وهذه الدار لا تبقي على أحد ولا يدوم على حل لها شان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Мы понимаем, что нам пришлось провести лекцию на эту тему в срочном порядке, без предварительного оповещения. Мы также понимаем, что поскольку уже воскресный вечер, многих завтра ждет плотный рабочий график. Аллах, это самое малое, что мы можем предпринять в свете текущих событий. И в настоящий момент ситуация становится только хуже. Мы хотели бы пояснить и рассказать особенно нашим юношам и девушкам, почему эта тема так близка нашему сердцу. И почему эта проблема не ограничивается лишь политикой. Она выходит за рамки политики. Да, политика — это лишь одна составляющая, и любая политическая несправедливость тоже делает нам больно. Валлахи, наши сердца должны обливаться кровью от того, что происходит в Китае прямо сейчас, и от заключения мусульман-уйгуров, и от того, что происходит в Кашмире на протяжении вот уже 80 лет, и от того, что происходит в Бирме и с их беженцами, от того, что происходит в Сирии и во всех этих регионах. Мы следим за событиями, и мы молимся, мы помогаем, чем можем. Все эти проблемы актуальны, но поймите, что проблема Палестины — это не просто пародия на правосудие. Это не только гонение и неприкрытая колонизация, которые происходят в наши дни. Поймите, что это апартеидное государство является единственным пережитком традиционной колонизации, свидетелями которой мы сегодня являемся. Именно так и выглядела картина событий в XVIII и XIX веках, когда западные государства вели захватническую политику, вторгаясь и покоряя чужие страны. Так было раньше, но все это осталось в прошлом. Единственным колониальным образованием, активным до сих пор, является та самая страна или же территория, именующая себя Израилем. Следует сразу внести ясность, что наша критика направлена не к народу или же религии, а к политическому курсу и действиям. Мы, как мусульмане, не являемся антисемитами. Абсолютно нет. Мы не критикуем религию или же проявление религиозности на той платформе. Да, у нас есть разногласия с христианством, буддизмом, индуизмом, иудаизмом на уровне теологии, но при этом мы живем и другим не мешаем. Наши претензии к людям этого региона предъявлены за их действия, к правительству за его неизменную политику, растоптавшую все права человека. И мы хотим, чтобы наши дети, да и все мы, были лучше осведомлены об этих реалиях. Времени мало, поэтому я постараюсь кратко суммировать все в двух основных пунктах, чтобы нам всем было понятнее. Прежде всего, Палестина, даже скорее Аль-Акса или же Бейтуль-Макдис, что является более широким по смыслу термином, представляют собой территории и земли, о которых Аллах Субхану ва Тааля с почтением упомянул в Коране, и которые имеют историческую связь с Писанием Аллаха и пророками, еще со времен Якуба, алейхиссалям, со времен внуков Ибрахима, алейхиссалям. И Аллах говорит в Коране, что эта земля, Бейтуль-Мукаддас, кстати, Бейтуль-Мукаддас в переводе означает «священная земля». Мукаддас — это и есть священная земля. Кудус, то есть святая земля. Одно из имен Аллаха — Аль-Куддус, святой, как, собственно, и название этого региона, Бейтуль-Мукаддас. Аллах, Свят Он и Велик, говорит в Коране, что это земля для всего человечества. Нет другой такой местности на земле, которую и иудеи, и мусульмане, и христиане одновременно считают святой. И Аллах говорит, это и есть священная земля. Мы благословили ее. Обращаясь к Мусе, алейхиссалям, Аллах говорит, «Войдите в землю священную, которая была предписана вам». Мы верим, как и большинство евреев, что эта земля была предоставлена Бани Исраиль в тот период времени. В этом нет никаких разногласий. Она действительно была дарована им Аллахом. Но мы убежденно верим, и это всем ясно, что они не оправдали своих обещаний. У нас нет никаких проблем с признанием исторического прошлого. Мы сами утверждаем, что наш Господь, Он же и ваш Господь, предписал эту землю вам. Но при этом мы твердо верим,
что когда они отвернулись от Священного Писания и нарушили завет, когда они отвергли Иисуса, а позже и пророка, алейхиссалату вассалям, тогда они были лишены этой милости. Аллах Субхану ва Тааля говорит в суре Аль-Исра: «Мы благословили земли, расположенные вокруг Масджидуль Акса». Какое интересное описание. Аллах не говорит: «Мы благословили одну только Масджид Аль-Акса». Аллах говорит: «Земли, расположенные вокруг нее». «Баракна хауляху». Тогда что же говорить о самой Аляксе? Что говорить о самой Аляксе, если сам Аллах говорит: «Мы благословили землю вокруг нее»? Эта земля была исторически связана со Священным Писанием. Иерусалим видел сотни пророков. Сотни пророков жили в нем. Мы также верим, что Иерусалим был столицей Давуда и Сулеймана, что они построили храм невиданной красоты. Мы верим во все это. Следовательно, у нас нет никаких проблем с признанием былых благ, ниспосланных им. Поэтому, с теологической точки зрения, эта земля является священной, эта земля является благословенной. Эта земля ассоциируется с Аллахом и с пророками Аллаха на протяжении 4000 лет. Именно поэтому, перед тем, как наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, впервые совершил молитву, Джибрииль указал ему на Бейтуль-Макдис в качестве направления, в знак почтения и уважения ко всему его наследию, которое мы тоже высоко чтим. Таким образом, на протяжении более 13 лет, а точнее 14 лет, Бейтуль-Макдис служил киблой. Наша первая кибла — та самая кибла, в направлении которой поворачивались все мусульмане во время мекканского периода. Он и служил нашей киблой. А для того, чтобы окончательно закрепить благословенность этой земли, наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был избран Аллахом, чтобы физически побывать на ней. Событие Исра валь-Ми'радж не являлось сновидением. Считать его сновидением противоречит сунне нашего ислама. Если бы это был сон, то что тогда в этом сверхъестественного? На самом же деле, путешествие это происходило наяву, и это говорит нам о том, что наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, физически ступал по земле Иерусалима. Вы только задумайтесь над этим. Он физически посетил Иерусалим, и он совершил молитву в том самом исконном храме, который Аллах восстановил для него, исконный храм Сулеймана. И он помолился в этом храме, единственное место на земле, где все пророки одновременно совершили молитву. Даже если бы это было единственным благословенным качеством Бейтуль-Макдиса, то даже одного этого было бы достаточно. Даже если бы это было единственным благословенным качеством. Поскольку нигде больше на земле Аллах не собирал души всех пророков одновременно, включая пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Вместе они совершили коллективную молитву из 2 ракаатов. Просто представьте себе, Аллах хотел показать им, да и нам тоже, благословенный статус этого места. Если бы Аллах пожелал, Он мог организовать это в Мекке, при том, что Мекка более священна в разных отношениях, без всяких сомнений. В этом есть суть. Мекка, Медина и Иерусалим — все они благословенны. Они не конкурируют друг с другом. Между ними нет никакой конкуренции. Каждый город по-своему свят. У Иерусалима есть свои благословенные качества, которых нет у Мекки и у Медины. Также у Мекки и у Медины есть свои уникальные качества. Мы любим все 3 и почитаем их как святыни. Именно Иерусалим стал местом, откуда Аллах пожелал вознести Мухаммада, алейхиссалату вассалям, на небеса. Задумайтесь, просто задумайтесь над этим. Он был перенесен из Мекки в Иерусалим, а уже из Иерусалима произошло его прямое вознесение на небеса. Для чего? Для того, чтобы показать нам, что Иерусалим исторически был местом божественного откровения. Нигде больше не ступала нога такого множества пророков, как на землю Иерусалима. Наибольшее количество откровений было ниспослано в Иерусалиме, чем где-либо еще. Бесспорно, Мекка является намного священнее во многих отношениях. Мекка предшествует Иерусалиму, но исторически именно Иерусалим ассоциируется с пророками Аллаха. Следовательно, наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, продемонстрировал, что он является продолжением этой цепочки, и он совсем не нарушает их традиции, а напротив, он почитает традицию и следует традиции. Он отправляется в Бейтуль-Макдис, совершает там 2 ракаата молитвы, а уже оттуда происходит его вознесение. И эта прямая связь небес и земли находилась именно в Бейтуль-Макдисе. Именно поэтому наш пророк, саллаллаху
саллаллаху алейхи вассалям, был вознесен оттуда. Поэтому для начала следует понимать, что Бейтуль-Макдис и Иерусалим являются священными для нас, согласно Корану, Сунне, а также Сире, историческим фактам. Именно поэтому наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, предупреждал, что поездка с религиозной целью может совершаться лишь к 3 святыням, а именно в Мекку, в Медину и в Бейтуль-Макдис. Интересно отметить, что это наставление было произнесено еще во времена, когда Бейтуль-Макдис уже более 1000 лет как находился под непоколебимой оккупацией римлян. Он передал этот хадис, когда не было даже и мысли о том, что мусульмане одержат победу над Византийской или же Римской империями и покорят Иерусалим. Он осведомил мусульман: «Не проблема, можете молиться в Иерусалиме». Спрашивается, почему? Потому что он знал, что Бейтуль-Макдис станет нашим. И поэтому даже при жизни пророка, саллаллаху алейхи вассалям, единственный случай, когда он пересекался с византийцами, был в Мухтаре, по пути к Бейтуль-Макдис. Уже тогда он был нацелен. Именно поэтому, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, уже был при смерти, он отправил Усаму сразиться с византийцами на том же самом месте по пути в Бейтуль-Макдис. А когда он скончался, Абу Бакр ас-Сиддик поначалу не мог определиться, стоит ли ему отправлять войско или нет. Но в итоге он решил: «Я не могу развернуть войско, которому сам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, уже приказал отправиться из Медины». Как раз это войско и покорило Иерусалим. Не сразу, конечно. Прошел год под халифатом Абу Бакра ас-Сиддика, но оно составило костяк победоносной армии. Мы сейчас говорим о Византийской империи. Вы представляете себе какое-то неравное соотношение сил? Что мусульмане тогда представляли из себя с точки зрения военной силы? Какое у них было вооружение? И они бросили вызов и покорили мощнейшую цивилизацию за всю историю человечества. И Аллах, субхану ва тааля, благословил их, и они взяли Бейтуль-Макдис. Перед сдачей города были выдвинуты условия о присутствии самого предводителя мусульман. Тогда Умар ибн аль-Хаттаб отправился из Медины в Иерусалим, чтобы отдать честь Иерусалиму. Ни одну другую территорию он не посещал только для того, чтобы принять ключи. Умар ибн аль-Хаттаб прибыл в Иерусалим и лично принял ключи, олицетворявшие сдачу города. Он оказал честь иудеям и христианам, как вы все знаете из известной истории, и некоторые из нас бывали в этих местах, о том, как верховный патриарх Византийской церкви в Иерусалиме предложил Умару ибн аль-Хаттабу совершить предвечернюю молитву в своем храме. На что Умар ответил: «Если я совершу в нем молитву, мусульмане разрушат твой храм и превратят его в мечеть. Я не хочу, чтобы это произошло». После чего он помолился за пределами храма. И сегодня, если вам доведется там побывать, через дорогу от того самого храма стоит мечеть, известная как мечеть Умара. А все благодаря мудрости Умара ибн аль-Хаттаба, которая служит примером уважения, оказанного нашей уммой цивилизациям тех дней. Он не собирался разрушать, причинять вред или же надругаться ни над одним из существующих храмов. А поскольку Византийская империя проявляла крайнюю жестокость по отношению к евреям, они были ярыми антисемитами и не позволяли иудеям строить синагоги и все прочее, поэтому, когда Умар ибн аль-Хаттаб посетил храмовую гору, там, где сегодня расположен купол скалы, он увидел на этом месте свалку мусора. Просто чтобы сделать неприятно иудеям, византийцы намеренно превратили святыню, высоко почитаемую иудеями, в мусорную свалку. Умар ибн аль-Хаттаб лично, своими собственными руками принялся расчищать это место. Вы только представьте себе. На протяжении веков на этом месте была помойка. Представьте себе, что вы проходите мимо огромной свалки мусора. Вы могли бы себе представить, что сам халиф забирается на нее и начинает разгребать все своими собственными руками, и мусульманская армия присоединяется, чтобы ему помочь. А все потому, что мы почитаем святыни предыдущих общин. Никаких вопросов. Это святая земля, и мы тоже ее почитаем. Тогда Умар ибн аль-Хаттаб приказал построить на этом месте первую мечеть. Если смотреть с нашей исторической позиции, безусловно, храмы тоже были мечетями, то есть местами поклонения. Мы верим, что и храм Сулеймана был мечетью. Но что касается уже нашей эпохи, то Умар ибн аль-Хаттаб построил мечеть, именуемую сегодня как Масджид аль-Кибали, которая расположена на переднем плане. А позже Абдуль-Малик ибн Маруан аль-Умави построил знаменитый купол скалы, примечательное здание с бирюзовым оттенком под огромным куполом, которое, кстати, является старейшей функционирующей мечетью на сегодняшний день. Этот купол скалы, воздвигнутый Абдуль-Маликом ибн Маруаном 1300 лет назад, так и стоит до сих пор. На сегодняшний день это старейшая, постоянно функционирующая мечеть. Это просто архитектурное чудо, произведение искусства с элементами каллиграфии, изумительное здание во всех его аспектах. Все это еще раз подчеркивает:
с каким уважением мы относимся к людям Писания. Это касательно первого пункта о теологической точке зрения. И я сейчас не буду уходить слишком глубоко, просто отмечу. Если говорить о втором пункте, на подробное обсуждение которого у нас, к сожалению, уже не остается времени, но вы можете найти множество моих лекций в онлайне на тему истории этой земли. На протяжении 14,5 веков мусульмане правили этой землей, за исключением промежутка в 93 года, когда пришли крестоносцы. Они просто вырезали все население Иерусалима. На протяжении 14 веков до наступления эпохи современности мусульмане правили этой территорией, предоставив свободный доступ для всех вероисповеданий. За это время в Иерусалиме ни разу не было священной войны, пока не вторглись европейцы в XI и XII веках. Они отличались жестоким варварством и убивали всех подряд, без всякого основания. Абсолютная бесчеловечность. Около полумиллиона жителей Иерусалима, мусульман, евреев и христиан неевропейского происхождения в те времена. Они вырезали всех, не щадя ни детей, ни женщин. Улицы Иерусалима были залиты кровью. Насилие в Иерусалиме никогда не было делом рук мусульман. Во время крестовых походов бесчинствовали европейцы. Возьмите любую историческую книгу и почитайте об их зверствах и о том, как варварски они захватывали эти территории. Позже, как мы знаем, Аллах послал Саляхуддина аль-Айюби, который освободил регион от их гнета. Но даже он разрешил этим христианам приходить и молиться в своих святынях, субханаллах. После всего, что они учинили, он позволил им сохранить свои храмы. Именно поэтому храмы как раз тех самых христиан стоят там по сей день. Все могут посетить их. Таким образом, мусульмане, христиане и евреи жили вместе рука об руку. Следовательно, проблема совсем не в противостоянии мусульман и евреев. Абсолютно нет. Евреи свободно жили на этой земле как братья с мусульманами, как друзья, соседи, и все об этом знают. Но что же случилось? Буду краток, но я очень надеюсь, что наши молодые ребята подробнее изучат эту тему. У меня есть лекция под названием «1914» и «Создание исламского мира». Послушайте, пожалуйста, эту лекцию. Я читал ее в 2014 году, в 100-ю годовщину с 1914 года. Послушайте, и вы узнаете, как зарождался Иерусалим. Итак, мы поговорили о двух важных аспектах. Прежде всего, как мы сказали, с теологической точки зрения, Иерусалим играет важную роль для нас. Во-вторых, еще одной из причин, по которой наши сердца обливаются кровью, это открытое скотство и бесчеловечная жестокость, с которой эта земля была отобрана у ее законных обладателей и передана совершенно чужому народу. Столь вопиющие политические интриги. Даже в 20 веке мы не встречали событий, похожих на те, что произошли в Палестине. В 1897 году группа влиятельных и состоятельных людей еврейского происхождения, проживающих в Европе, приняла решение о преобразовании Иерусалима в территорию с преимущественно еврейским населением. Население евреев в Иерусалиме на то время составляло 3%. Около 85-87% составляло мусульманское население и остальные христиане. Евреи составляли 3%. Если говорить о коренном населении евреев на протяжении многих веков, 100 лет спустя 75% населения этого региона составляют евреи. Задумайтесь просто над одним этим статистическим показателем. В 1897 году 3%, в 1997 75%. Что же произошло? Политические колониальные державы. Главным преступником в этой афере выступила Великобритания со своими промыслами, с декларацией Бальфура, с пустыми обещаниями, вероломством и подлым предательством, проявленными во время Первой мировой войны. А именно, Великобритания одновременно пообещала предоставить одну и ту же территорию трем разным народам. Ту же самую территорию. И они прекрасно понимали, на что они идут. Они пообещали ее арабам, пообещали другим, и втайне они пообещали ее европейскому еврейству. Только какое Великобритания имеет право выставлять на торг Палестину? И что будет с народом, проживающим в Палестине? Именно поэтому, наши дорогие ребята, я хочу, чтобы вы усвоили этот момент.
Когда мусульмане заявляют, что мы не признаем законность государства Израиль, то это совсем не потому, что мы выступаем против его народа или же религии, а из-за механизмов, которые использовались при его создании. Потому что людей принудительно изгнали, потому что те, кто не являлись законными владельцами земли, приняли решение о том, кому она должна достаться. Третья сторона, Европа, принимает решение, что эта земля должна принадлежать европейским евреям. Какое отношение они имеют к жителям этого региона? Какое вообще право Великобритания имеет на такие действия? Никто и не спрашивал у жителей, исконно проживавших на этой земле на протяжении тысячелетий. В итоге, начиная с 1897 года и по 20-30-е годы, европейские евреи стали отправлять деньги для того, чтобы выкупить, подкупить, вынудить бандитскими методами. Понятно, что Вторая мировая война только подлила масло в огонь из-за зверства, учиненного Гитлером. Кстати, это тоже очень важно учесть всем мусульманам. Гитлер был злодеем. Мы не поддерживаем Гитлера. Гитлер был злоумышленником. И то, что он совершил, тут я хочу открыто заявить, что если бы он жил сейчас и продолжал совершать то же самое в Европе, я бы надеялся оказаться среди тех, кто оказывал помощь жертвам его гонений. Если вы в курсе, каким испытаниям они были подвергнуты, то у вас не будет сомнений в том, что они были невиновны и никак не заслуживали такой ужасной участи. Наш гнев обращен не к народу, а к политическому курсу. Мы выступаем не против евреев, а против сионистов. Я хочу, чтобы вы запомнили это. Сионизм – это политическое движение, которое заявляет, что данный регион принадлежит исключительно сионистам. Мы против него. Это разновидность апартеида. В буквальном смысле это апартеид. Это все равно, что сказать, что Америка принадлежит белым людям, а к коренным индейцам она не имеет никакого отношения. Самый настоящий расизм. Так же, как и в Южной Африке под апартеидом, когда белые европейцы приехали и заявили: «Это наша страна, а вы, чернокожие, не имеете к ней никакого отношения». Это открытый расизм. И это реалии Израиля. Единственное апартеидное государство, продолжающее существовать в наши дни. И это не мои слова, это слова нашего президента, Джимми Картера. Цитируйте Джимми Картера и не цитируйте себя. Доведите эту информацию до своих оппонентов, расскажите всем. Это позиция Организации Объединенных Наций. Это слова Джимми Картера, назвавшего эту страну апартеидным государством. Сам Нельсон Мандела. Кто еще, если не Нельсон Мандела, лучше знаком с апартеидом? Нельсон Мандела открыто заявил, что палестинский народ ведет борьбу, в некотором отношении даже в еще более тяжелой форме, чем южноафриканцы. Сам Нельсон Мандела заявил об этом. Что вам еще нужно? Это не мои слова, и не какого-то там религиозного фанатика. Нет, люди с нейтральной стороны заявляют, что это гуманитарный кризис. Вы убили, уничтожили и изгнали миллионы людей во время первой Накбы, затем во время второй Накбы. У меня сейчас просто нет времени вдаваться в подробности. В 1947, затем в 1963 году вы принудительно изгнали миллионы человек. И по этой причине палестинцы сегодня разбросаны по всему миру. Их изгнали со своих исконных земель, а тех, кто отказались переселяться, вы загнали в концентрационный лагерь под названием Газа. Президент Джимми Картер заявил, что Газа и оккупированные территории представляют собой самые крупные в мире тюрьмы на открытом воздухе. И это слова нашего президента, фундаменталиста-христианина. Он не является мусульманином, и он отзывается о них как о самых крупных в мире тюрьмах на открытом воздухе. И после этого вы все еще считаете, что не следует ожидать никакой реакции? Вы полагаете, что они так и будут там существовать? Вы лишили их всех надежд и возможностей. Они не могут жить обычной жизнью. И те события, за которыми мы сейчас наблюдаем в районе Джаррах, являются открытой колонизацией. Видеозаписи вам в доказательство. На самом деле, Аллахи, мы благодарим Аллаха за современные технологии, поскольку все это уже имело место быть. Но у нас не было технологических инструментов, и мы не имели возможности предъявить доказательства. А теперь у нас есть видео с прямой трансляцией. Видео поселенца из Бруклина в Нью-Йорке. Он из Бруклина. Он получил бесплатный паспорт и право на проживание. А те, кто жил на этой земле на протяжении целых тысячелетий, мусульмане, некоторые из которых являются потомками каннонитов, в то время как другие из местных коренных народностей, этнически эти люди являются коренными жителями этих земель вот уже 2000 лет. И тут приезжает некто из Бруклина и заявляет: «У меня есть право на эту землю». Откуда ты взялся? Господь даровал мне эту землю. В буквальном смысле вламывается в чужой дом и прогоняет жившую в нем семью. Убирайтесь отсюда. Верховный суд этого
государства встает на сторону этих самых переселенцев из наших стран, а коренным жителям заявляет, мол, вы не имеете никакого права на эту территорию. Мы уже и не ждем от них никакой свободы или же справедливости. В этом и лежит причина нашего гнева. Наглое проявление двойных стандартов. Кстати, еще одна тактика, используемая ими. Они постоянно говорят, что якобы это очень сложная ситуация, которую вам никогда не понять. Ничего подобного. У Аллахи все видно предельно четко и ясно, как при дневном свете. Ничего сложного нет. Это колониализм чистейшей воды в наиболее брутальной форме. Происходит вмешательство третьей стороны, которая сама решает, кому что. Расскажу вам один случай из личной жизни и передам слово Устазу. Более 10 лет назад, в 2010 году, по приглашению с группой американских имамов, мне довелось посетить Аушвиц и Дахау, концентрационные лагеря. Можете подробнее почитать об этом в Нью-Йорк Таймс, опубликовавшем мое интервью с фотографиями. А поскольку это была официальная делегация, то нам организовали встречи с интереснейшими людьми. С нами тогда была представитель Госдепа, возглавлявшая департамент по борьбе с антисемитизмом. У Госдепа есть официальный глобальный представитель, ответственный за борьбу с антисемитизмом. Вот только отдела по борьбе с исламофобией у них нет. Ну так вот, она все это время была с нами, и мы проводили огромное количество дискуссий, обсуждая самые глубокие вопросы. Однажды она сказала, что всякий, кто не признает законность Израиля как суверенного государства, является антисемитом и тем самым проявляет ненависть к евреям. Все это происходит за завтраком, на что я ей отвечаю: стоп, секундочку, что вы говорите? Как вы можете делать такие утверждения? Так нельзя. Оспаривание законности Израиля является историческим и политическим вопросом. Не надо примешивать к этому антисемитизм. Перестаньте сеять панику. Я так и сказал ей. Если коренной американец, которого вы поместили в резервацию, где-нибудь в Вайоминге или Северной Дакоте, если бы коренной американец сказал: послушайте, Колумбу не следовало сюда приезжать, вы устроили самую настоящую резню, отняли у нас землю, лишили нас свободы, загнали нас в концентрационные лагеря, вы что, станете называть этого человека противником белой расы или же расистом? Она просто замолчала. Кстати, согласно закону, и это проблема в нашей стране, в американском законодательстве прописано, что если вы критикуете факт создания государства Израиль, вы являетесь антисемитом. Я возразил ей и объяснил, что они выбрали неправильный курс, и тем самым они только нагнетают ситуацию. Так не пойдет. Мы много говорили, просто поймите, у Аллахи у нас немало серьезных проблем в политике. И все же подведем итог. Как я уже сказал, первым пунктом, с теологической точки зрения, Бейтуль-Макдис и Иерусалим являются неотъемлемой частью нашего общего наследия, как приводится в Коране, в Сунне и согласно Сире, истории пророка. Во-вторых, исторически, наш гнев и отчаяние вызваны открытой и наглой колонизацией этой страны. А именно то, как все это происходило, как вам была безразлична судьба всех этих людей. По прибытию первых еврейских переселенцев были учинены массовые убийства. Особенно, когда в 1948 году был провозглашен Израиль. Массовые убийства, сотни невинных жителей деревень. Есть документальные подтверждения, фотографии и видеозаписи с зернистым изображением массовых убийств в селении Дейр-Ясин, о которых знает каждый палестинец, когда они заполнили колодец сотнями убитых женщин и детей. Сотнями! Они вырезали весь поселок. Люди бежали, пытаясь спастись. И после этого вы будете говорить, что земля была свободной? Это была пустыня? Нет. Вы стали убивать, угрожать, прогонять, захватили силой и загнали всех в концентрационные лагеря. Вы в буквальном смысле вломились, не думая о последствиях, считая, что Бог на вашей стороне. Мы же говорим вам нет. Аллах никогда не допустит такую несправедливость. Аллах никогда не допустит такой зульм, и мы обращаемся к людям, у которых еще осталась хоть чуточка веры. Если вы действительно искренне верите в Бога, то знайте, что Бог видит, и Он рассудит. И жалобный плач невинных, плач угнетенных, плач детей и женщин, которых вы убили, не останется без Его ответа. Аллах не даст процветать тирании. И мы напоминаем им. Возьмите историю. Во времена нашего правления не было никаких религиозных или же политических проблем. Христиане, мусульмане и евреи все жили дружно вместе. Все беды начались с появлением сионизма. Поэтому в заключение отметим, что мы, мусульмане, не выступаем против евреев и не являемся антисемитами. Мы выступаем против сионистов. Наша критика адресована сионизму. Наш гнев вызван сионизмом, поскольку это российские принципы, это единственный пережиток апартеида, который до сих пор открыто практикуется. И это всем известный факт. На этом я передаю слово Устазу Мураду. في فلكك المشحون يا من أحال النار
حول خليله روحا وريحانا بقولك كن